Всем привет! С вами Карина И да, как я вам обещала, будет новогодний DIY. Вот. Но, или, скажем так, не DIY, еще можно это назвать как подарки для родственников и так далее. Для первого DIY нам понадобятся любые магниты. И можно и цветные, и не цветные. Я взяла вот такой. Неважно, как он будет. И вот такой. Да. Еще нам понадобятся любые расп... новогодние распечатки, наклейки и так далее. Вот я взяла вот такой набор с наклейками. Это тут есть. И вот, и вот. Ну вот можете рассмотреть, какие у меня есть. Я буду делать наклейки из, из вот этих вот двух наклеек. Но если вы будете делать на вырезке, то вам понадобится либо клей, пистолет, либо клей ПВА э, или клей карандаш или клей кристалл то есть и что нам понадобится еще понадобится фетах. у меня вот такой вот я сейчас только что отрезал. но не у всех есть фетах, поэтому вы можете взять обычную тряпочку тоже э, из такого же материала делаю тряпки и универсальный клей как я уже говорила ну или хотя бы супер клей и поехали так и поехали первое я буду делать вот такой и чтобы нам сделать, сначала наклеим наклейку на магнит. И обрежем э, все по контуру. Вот я обрезала. И отклеиваем наклейку. Вообще, может, если вам лень что-то клеить, наклеить наклейку, просто обрезать по контуру, и наклейка уже готова. В принципе, мы с вами следующую наклейку попробуем так сделать. Но сейчас мы с вами попробуем сделать с фетром. Отклеиваем наклейку. Берем фетр и отмеряем его. И, естественно, приклеиваем. Я приклеиваю и жду, когда он обсохнет. И буду обрезать. И да, постарайтесь э, сами, самим не, влипли, не влипнуть. Вот. В принципе, у нас получается неплохо. Если честно, я не распланировала, как я буду делать магниты. Я просто посмотрела видео и решила сделать по-своему. И просто на ходу придумывала, если честно. Все клей у меня уже высох, и я уже подрезала. И сейчас я буду приклеивать наклейку, но так как сетка на наклейку клеится плохо, поэтому клеем я здесь тоже пройдусь. Вот и мой магнит готов, но сейчас я еще нарисую снежинки ручкой, так как это будет очень красиво смотреться. Все, и мой магнит готов, тадам! очень классно получилось. А теперь мы с вами сделаем ленивую версию, берем магнит и клеем наклейку, которую я брала. Сейчас я ее намажу клеем. Все, приклеили. А теперь, если у вас там был голубой фон, то можете, в принципе, не отрезать. Но у меня розовый, поэтому я обрежу и будет очень классно. Все, и магнит готов. В принципе, можно было не клеить клеем, но я приклеила для особой почек, чтобы хватило и на следующий год. Очень классные магниты и бюджетно, и классно. А еще у меня полотенце вот на такое классненькое новогоднее полотенце с Дедом, Мороз, ой, с Дедом Морозом со снеговиком. И будет смотреться очень классно. И будет новогоднее настроение в три раза. Как вы уже заметили, вон там у меня висит снежинка. Да думаю, это заметно. А еще сейчас мы еще с вами мы оформим вот эти шкафы, так как у меня есть наклейки а, с гирляндами. И сейчас я их найду и мы с вами их оформим. Вот, первая наклейка. И наклею ее вот сюда. А еще у меня есть маленькая. Вот такая и наклею ее вот сюда. Ну и какую-нибудь последнюю приклеим. Только вот какую. А еще приклею вот такую новогоднюю белочку вот сюда. И новогоднее настроение уже даже есть на шкафах. И небольшая рекламка. Покупайте вот такие наборы фикс-прайса, очень классно, можно украсить всю комнату этими наклейками. Можно еще сделать открытку, но мы с вами сегодня делать не будем. Напишите в комментариях, кто хочет, чтобы я сделала новогоднюю открытку. Вот. А еще можно украсить личный дневник, тоже сделать страницу. И тоже пишите в комментариях, сделать ли мне такое. Но сейчас мы с вами украсим наш школьный дневник. Да, я думаю, не каждому разрешают украшать, но небольшими э, вещами можно украсить. И Сейчас покажу, какими. Так. Открываем дневник. И именно ручка ничем не другим, но а может и фломастером, просто на всего рисовать э, снежинки. И это уже будет как украшение. То есть, и уже страницы вот оформлены снежинками и очень классно. Так, если у вас есть еще вот такие новогодние наклейки для декора, тетради и так далее, то вообще шикарно, как у меня. Я покупала по 12 рублей, и они даже в упаковке, вот посмотрите. И вот эту штуку, кстати, тоже можно оставить, и потом сделать с ней тоже какой нибудь декор. Вот у меня с снеговичками, Деда Морозом. И есть еще одна пачка, тут с оленями уже, тоже с Деда Морозом и со снеговичком. И сейчас я приклею на дневник. Выбрала вот с таким вот снеговичком. А, нет, с вот таким с вот таким снеговичком сейчас приклею и вернусь. Вот я наклеила и сейчас я подпишу мой дневник. И будет... И, на, и еще если классно, будет, если вы а, обложку, красики, а, у кого есть горячий клей, можете сделать какие-нибудь снежинки на обложке. То есть будет очень классно. Но у меня, к сожалению, нету горячего клея. У меня все руки не доходят купить его, поэтому как-то я не смогу украсить обложку только наклейками смогу. Все, подписала, выглядит это вот так. А сейчас мы с вами еще украсим обложку. Берем наклейки, берем обложку, надеваем обложку и украшаем, конечно же, ее. Сейчас, оказывается, ту обложку, которую я вам показывала, она нифига не подходит. И поэтому я взяла вот такую вот голубую новогоднюю немного новогоднее это. И вот на пустые места наклею наклейки. Сейчас я очень злая, представляете, у меня ни одна обложка не налазит на дневник. Вот что за фигня, вот не могу понять. И поэтому сейчас я буду украшать дневник, значит, прям вот так. Вот эту наклейку я наклею прямо на перед, так как ее можно раскрашивать фломастерами. Поэтому клею прямо куда-нибудь вот сюда. Сейчас придумаю. Я сейчас поняла, что на перед нет смысла клеить, так как у меня и так здесь уже наклеено. Тем более здесь кошечка. И не хочу прикрывать, поэтому я наклеила она сзади. И сейчас еще оформлю снеговичком. Ой-ой-ой. Вот таким. И заклею вот эту вот надпись. И все. Ну а это было все. Всем пока! ставьте лайки, подписывайтесь на мой канал, пишите комментарии, Я всех люблю, целую, пока-пока. И пишите в комментариях, делать мне побольше ли таких видео. Вот, и пишите письма, кто хочет написать мне письмо, пишите внизу в комментариях. На это было все, пока-пока.